Туристами. Там. Как в деревне, да, на гулянку вышли. А эти костер-то что-то мы с тобой проходили, не видели. Печка. Включили. Да, вот А посмотри, как, как здорово. Ой. Лошадка, печка, огонек. Ой, во всех Да. огоньки-то. А народу-то откуда столько взялось? Идут. Из всех изб, как эти муравьи. Пошли. Так, пошли. Так, ты меня или я тебя? Давай я тебе. Давай, ты меня. На костер. Новый год встречаем. Правда бы, хоровод бы, наверное, да, по Волге будем водить? И все бы дружненько бы. Гармошку хоровода Да. крутить вокруг костра. О, вон, палочку возьми. А можно что? Это зачем палочку? Лучинку берем, сжигаем в костре, и все худое с этой лучинкой сгорает. Все Спасибо. Спасибо. Лучинку. Сейчас. Аня, пойдем? Пойдем. От палочку. Ой, тут тепло уже. Ой. Сейчас лучинку. Так. Где моя красная курточка? А вижу. Да, там тепло. Да, я говорю, где моя красная курточка, красная шапочка? Красавчик. Все, Не перепутай. И штаны такие же, такого же. под ручку и пошли, Галенька. А сегодня можно, сказали, мужиков Да, чужого с чужими увезти. можно С чужими можно. целоваться. А вот там мир строить будем сейчас. Давай подойдем поближе. Давай, погреемся, давай. Всех побросали. Ой. 10 шагов. Побросали. Ой, или пропускаем, или что? Ой, давай. Ой, палки там все развалились, смотри, все в костер. Там мимо бросил. Не попало, все, что попали. Все, что палочки попали. Девушка, можно на шаг, сюда на шаг, чуть, или сюда на шаг, или сюда на шаг? Правильно, все в костер. Все эти, ой, смотри, на меня такой ежик или как, норка, куница. Так, еще 5 шагов назад все. Отходите.
Ой. Бабка-то так и ходит с этим, с ребеночком-то. Ага. Не подходи близко, дура! А что строить надо? Не знаю. Хоровод. Хоровод? Хоровод. Ну что, пойдем строить хоровод? Пошли. Вы-то бросали Патриотизм лучинку? нарастает. Молодец. Вы-то бросали Бросали. лучинку? Бросали. Хорошо, загадали желание тогда Загадали, будущий год. загадали. Все исполнится в лучшем виде. Вам тут не надо лучинки более? Как в деревне, да, Галя? Огни горят, дома, Ага. да, вот так вот. Это деревня гулянка. Что такое обозначает, не знаю. Хоровод будет понятно, а тут непонятно. Ну так, что-то, мне кажется, ходили раньше, но что обозначает, да, непонятно. Гальки даже сюда долетают. Девка, садись, несут ведь! Что, Галя, холодно? Да.
Так, ну, конечно, кастрали. Вот сюда смотри и смотри вот туда. Пока не вниз, а вверх. А по дороге крутила черная смородина. А у меня хулиган у Вологды-то родина. Мы выходим. Красиво, конечно. Я вот когда из Ферапонта выехала, да, конечно, их видно хорошо. А туда ехала, хотела остановиться. Там всякие эти, вот Парижская башня, ну там много всяких. Но думаю, так поздно еду. Снег идет. Не поехала. Все. Праздник окончился. Нам очень-очень... Галя, ну-ка скажи, как тебе понравилось? Мне очень-очень понравилось, Таня. Спасибо за экскурсию. А что тебе больше понравилось? Мне понравились игрища, где пляски и где целовались с чужими мужьями. Да. Ну вообще, вот как выехать компанией, так это... Можно самим поиграть. А вообще можно самим поиграть. Да, здорово, очень понравилось мне. Весело, гармонисты играли хорошо. Не хватает. Покойник понравился. Не хватает жизни какого-то вот этого веселья. Да. Вот раньше на игрища ходили ведь, вот, да, на такие деревнях. Ну вот и наверное, ходили. Ты-то помнишь, такое не ходила? Нет. Такого не застали. Такого не было. Но когда я работала в Черемском, мы ходили в клуб. У нас там были тоже эти. Но такого не было. А у нас-то вот мы ездили на работе в Сизиму на экскурсию перед Новым годом. И ездил Леня. И там тоже были какие-то игрища, а мужчин-то Не было. один и, может быть, Леня. Ага. Или два, и Леня. Тоже мужчин-то нету. Так Леня у меня там был, у-ху-ху, везде, и танцевал. И везде. Ну, у меня такой он активный, он это не Не стесняется. стушевался, ничего, Да, сразу молодец. стал везде вон эти снегоходы накатаны на дорожке. Катается. Я, наверное, не пойду. Я, наверное, сейчас машину отсюда заведу. Не пойду. Женский? Или без разницы. Не знаю, тут так женский точно. Пойду машину заведу. Оттуда где-то машина у меня здесь стоит рядышком на трассе. Вот. А тут мужской. На мужской я не пойду. Вот тут у меня. Вот. Завела машину. Какие елочки красивые. Елочки, конечно. Кто-то катается на снегоходах. Жу. Нам дали программку. Так это. Ой, там есть снегоходы, там на драконе катают-то. Дали программу, так и не воспользовались, не посмотрели. Ну, очень прямо понравилось. Замечательно. И, в принципе, сегодня машина показала минус 12, но ночью было 28. И я не замерзла. Люди до сих пор, говорю, фотографируются. Это уже взрослых катает. Тут рядышком со мной бы проехали бы. Класс. Какие фундаментальные сооружения строили наши предки.